на эту тему два стихотворения из новых книг. Футбол дворовый. Футбол дворовый, не ковровый, со штангами из ржавых труб. Мне корешами был дарован, и не был жлобский, не был груб. Футбол был выше пионерства, сорвиголовством хоть куда, в нем не было легионерства. А легион мальчишек, да, чья музыка в задорных зовах заманивала все звончей, да эта музыка кирзовых в заплатках, трещинах, мечей. Вся пацанва тогда болела за Бабича и за Бареля, за Хомича и за Бобра. Мы, чтоб добыть себе билеты, всю ночь стояли до утра. Плющиха, разгуляй, бутырка, какая там была притирка, ребро к ребру, плечом к плечу. Но слаще все-таки протырка. Во мне все это не притихло, туда протыриться хочу. И под удар симфоний стоящий был вдохновенен до седин, отбив ладони Шостакович, болельщик наш номер один. Люблю футбольную дворовость. О, сколько и в этом есть красы, когда стрельцовость и бобровость мне снятся в форвардах Руси. Порой расстроишься, однако, надежда снова проблеснет. Давно ли матч-шедевр в Монако нас вновь объединил в народ? А за бобровской той породой по кромке шел и мой глагол. И в несвободе был свободой дворовых гениев футбол. Вадим Синявский. Кто знает это имя? Все знают. Ну, все не знаете, все. Правильно. Радио, еще телевидения-то не было. Но он передавал нашу победу в Англии, где мы разгромили всех лучших футболистов. В СССР необходимый, как черный хлеб или лаваш, был хрип Синявского Вадима, летящий к нам через Ла-Манш. И в репродукторы дышали мы, внуки каторг и лучин. Нас всех смотреть футбол ушами Вадим Синявский научил. Мы, веря с искренностью детской в наш краснозвездный Третий Рим, болели за Союз Советский. И был распад непредставим. Футбол мы слушали на кухне. Он из тарелки черной шел, и колокольно сквозь их кокни, это сленг по-английски, звучал наш каждый звонкий гол. Взаимоненависти скотской не знал наш коммунальный чад. Был круг болельщиков московских, голубоглазый и раскосый, из еврейчат и татарчат, из стариков, мальцов, девчат, где Сулико и Фатима, и не забыть шалавы груньки, чьи подрастающие грудки и нынче в памяти торчат. Когда в ворота наши метясь, к нам прорывался Стэнли Мэтьюс, чуть не кричал Синявский «Стой!» и был главнее, чем Лев Толстой. Когда в Москве ночами брали соседей, дедушек, отцов, то в Лондоне на поле брани, незримы в лондонском тумане, сражались тысячи огольцов, шаланды полные кефали, как гимн пели голодны. Мы кипяток пустой пивали, а все же счастливы бывали. Всем СССРам забивали у ворот Англии голы.